Для птиц характерна ярко выраженная забота о потомстве. В период размножения они строят гнезда, куда затем откладывают яйца. Вылупившиеся птенцы многих птиц, например, деревенской ласточки, не способны самостоятельно добывать корм. Родители старательно кормят их, принося в гнезда различных насекомых, которых ловят в полете. Только к концу лета птенцы подрастут настолько, что смогут покинуть гнездо. С этого момента они вступают в самостоятельную жизнь.